змейкой нашей. Как пестрый солнечный букет. Калмыки. И чуваши. Татары, коми и мордва. Башкиры и буряты. Всем скажем добрые слова, любому будем рады. Прекрасен горный край Кавказ, здесь разные народы. На крайнем севере у нас живут оленеводы. Вот кабардинец на коне, вот рыболов тунгусский. И с каждым дружбой дорожит любой, не только русский.